Блять. Налим пришел. Доброе утро. Нечего спать дома. Надо ехать на рыбалку, когда клюет такая плотва на Ладоге. Зачетная. Ну и мы минут через 20 будем на Ладожском озере. Ура! Осталось немножко доехать. Пойдем на наше место, на свальчик. И будем ловить крупную плотву, я надеюсь. Погнали, друзья. Ну вот, мы доехали, выходим на Ладогу. Рыбаки уже там. Большая часть, скорее всего, они не уходили. Стояли на ночной рыбалке. Красотища на Ладоге. Свежий воздух, можно хоть ложкой есть. Классно. Так, выставляем точечку. Пошли. Эти сети, кстати, здорово. Дорогу укатали. Не то, что в прошлый раз по снегу чапать. Сядь, дойдем быстрей. Уютненько, как на даче у нас. Закармливаемся и начинаем ловить крупную рыбу. Есть первая рыбина. Дуплетик. Нормальное начало. Хорошее начало. Успел еще удочки расставить. Ладно, будем дальше расставляться. Если, конечно, отдаст. Thank you.
Сегодня много поклевок и много мимо поклевок. Играет, но не берет. Странно. Что-то хорошо идет. Yeah.
какой ветер к нам пришел. Как бы нас не унесло вместе с плотвой. Когда клюнут все удочки, значит, мы поехали в сторону Ладоги. Открытый, неплохой подошло. А нет. Это я просто поймал ее за хвост. Какую-то драную плотвину. Я уж думал, что нормальная клюнула. Самую маленькую мормышку. Самая большая плотвинка. Не, ну, конечно, не самая большая, но хорошая. Снимем промежуточный результат. Корыто потихоньку заполняется. А рыбка все клюет и клюет. Сегодня.
Ничего себе. Вот что не думал, так это про налима. Ничего себе. Бывает же. Когда на парика не ловил налима. Сегодня была удачная. К вам даже пришел такой товарищ. Ну, еще бастерины хорошие, латвины хорошие. В общем, рыбалочка зачетная. Вот такой вот еще не клевал никогда змей. Первый раз такого пойму. Ну все, друзья, не забывайте поставить лайк, подписаться на канал. И тогда мы пойдем на следующие рыбалки. С вами, друзья. Всем пока. Thank you.